Здравствуйте, меня зовут Настя Ревазова, мне 7 лет. Сегодня я расскажу вам стихотворение Ольги Бергольц. Я говорю с тобой под свист снарядов. Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда. Страна моя, печальная страна, кронштадтский злой, неукротимый ветер мое лицо закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети, ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонной ночи тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот колоннад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание даю. Я, горожанка, мать красноармейца, погибшего подстреливая в бою, мы будем драться с беззаветной силой. Мы одолеем бешеных зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.